Морозы в начале марта в Тамбове разыгрались не на шутку, но тем не менее я предлагаю прокатиться на автобусе с севера на юг города и посмотреть, что же на сегодняшний день представляет из себя Тамбов. Всем доброго! Еще немножко красоты. Кстати, маску надо надеть.
Ну что же, всем весны и отличного настроения. До новых встреч!